Дух Святой, необъятной своей силой в оболочке моей души, в тайниках для меня невидимых, Дух Святой, пребываешь Ты. Я не вижу, но сердцем чувствую, как подходишь ко мне не раз, и десницу свою могучую ощущаю я в трудный час. Когда слезы по щекам катятся, когда падаю я в борьбе, когда болью душа сжимается, как нуждаюсь тогда я в Тебе. И как часто в минуту трудную, когда радости луч потух, ощутив эту силу чудную, воскресает мой бедный дух. В этом тихом и нежном веянии забываю печаль свою, возвращается чувство первое, я любовью опять горю. Где-то там, в глубине, таинственно замирает душа моя, Дух Святой, только Ты единственный сокрушаешь плотское я. Как прекрасно Твое дыхание, все как будто бы ввысь паришь, в тайниках моего сознания что-то дивное Ты творишь. Окрыленный мечтою светлою, на страдания смелей иду, и теперь посещения светлого с каждым днем я сильнее жду. Аминь.